На стене мы видим э, фотографии, э, репродукции э, из альбома, э, где помещены были сами э, в репродукции этих работ, которые находятся на э, фасадах, на торцах здания э, школы. Пожа, я вот хочу отметить, мере... что как хорошо, что тут показаны авторы и их вот я вижу космос и назва, вот всего мы не видимо снаружи на самих оригиналах, а тут, даже трошки очень важным является комментарий к каждой работе, комментарий, потому что не каждый ребенок, который учится в школе или дилетант, который проходит здесь вот в окрестностях этой школы, подходя, они не могут узнать и понять глубину, можно какой-то работы. Но наши двери всегда открыты. Они к нам заходят, мы им показываем, мы им объясняем, разъясняем, даем книги какие-то почитать. И здесь они могут увидеть комментарии. О, а тут фотографии, как мы не працювали на цены? Да, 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 да. Очень, очень ценные фотографии. Вот профессор Синица, 65 -го года. Фотография, вот он работает здесь, видите, там три он изображает. Вот фотография, на которой... Какие они веселые, да, радостные. Они чувствуют, что они что-то делают революционное, правда? Да, вот сам Геннадий э, здесь... А это вот Василий Парахин, а вот это Георгий Синица, это Алла Горская и ее муж Виктор Зарецкий. А тут мы видим Иисуса, да, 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 да. Василий Стус, он как представитель вот тоже культурной интеллигенции украинской того времени, он постоянно находился в центре вот этих событий, которые происходили здесь, на базе этой пятой школы. Он очень часто встречался с этой молодежью, с этой группой этих таких вот вдохновленных, радостных людей, мы можем видеть, какие есть здесь веселые, радостные среди них. Да, Опять редкая фотография. Очень редкая, Алагорская, Василий А тут мы видим вода да. И даже тогда они э, Автор. Три показали три показали, что было, да, может быть, очень запрещено тогда. Да, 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 это да. Автор А это они назвали Прометеей. Да. И там мы можем видеть раздеванного Тараса в корпусе Сталевара. Да. Совершенно верно. И это солнце, это уже чисто идеи Аллы Вольской. Она солнце и в птаху видображала, и в усему. А тут она сама нарисовала, не если кто Нет, не, нет, нет, Зубченко. это Зубченко. Галина Зубченко здесь. Это, вот Марченко. Марченко. А вот эта работа для нас, для нашего лица и Меркурий представляет особую ценность. Это автор вот этого пано Надра Александр Иванович Каравай за работой. Это торец того здания, э, э, того блока, который занимает наш лицей в этой пятой школе. И вот он, когда приехал, э, ему был 81 год на открытие, Он, он сам этой не видел фотографии, не видел. Но это как раз тот момент, когда он был арестован. А тут назвали эту квитку, назвали вагон, то есть тоже да. очень символично, что такое квитка. Это тоже вагонь, да? да? Да, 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 да. Чудово. Это назвали и життя. життя и Повітря, и вітер да. верба. Да. И если мы внимательно посмотрим, то Алагорская является либо основным автором, либо в соавторстве идет почти в каждой из этих работ. Ну вот тоже опять здесь мы видим Алагорскую, Синицу, «Зовченко», Марченко. Ясно дуже вам дякуємо. Дійсно, цей куточок мистецтва, а це пер уже і історія українського монументального мистецтва. Це вірно. Це все стало історією і ми. Джерела, я бы Да, да. И ценность этой музейной экспозиции еще состоит в том, что не просто это там кто-то из учителей создал, это создавал коллектив единомышленников. Сюда входили представители интеллигенции, работники образования. Сюда, ну, в основе, конечно, это наша работа. Мы подключали всех, кого можно, для того, чтобы нам оказали какую-то помощь по сбору, по крупицам собирался сюда материал. Но очень ценно, что большую часть э, труда по созданию мы создали папки, большие папки по каждому из девяти художников. Сделали дети и, что важно, их родители. Мы и все... мать, можно ведь просто в свободном доступе, да, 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 совершенно верно. У нас огромное количество материала, которое здесь не выставлено, но есть. Мы можем да, посмотреть. Бачу, что вы, совершенно... как справжняя школа, традиции украинские. спасибо вам.